І сестри, ми будемо переходити до, до другої частини нашого зібрання, до конкретно до участі в заповіді Господній. І ось звертаючись до Слова Божого, будемо читати, як апостол Павел отримав від самого Ісуса Христа таку інформацію і устройство, як це все має відбуватися, щоб, щоб ми робили все вірно. Я буду читать из первого послания до Коринфян, 12 раздела, 23 -го главы, 23 верша. Читаю. «Ибо я от самого Господа принял то, что и вам передал, что Господь Иисус в ту ночь, в которую предан был, взял хлеб и возблагодарил, преломил и сказал, «Примите, едите, все из тела за вас ломимое, все творите в мое воспоминание. Также и чашу после вечери, и сказал, сия чаша, есть новый завет в моей крови. «Сие творите, когда только будете пить в мое воспоминание. Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб, и пьете чашу сию, смерть Господню возвещаете, да он придет. Посему, кто будет есть хлеб, сей, или пить чашу Господню, недостойно, Виновен будет против тела и крови Господне, да испытывает же себя человек, и таким образом хоть ест от хлеба сего и пьет из чаши сея Ибо кто, если пьет недостойно, тот если пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем, а то бы многие из вас немощные, больны и немало умирают. Ибо если бы мы судили сами себя, то не были бы судимы. Будучи же судьи, мы наказываемся от Господа, чтобы не быть осужденными с миром. Вот такой вот текст, который нам говорит об максимальной такой ответственности перед Господом, как это, все, как это все было, вот такая видимая часть, хлеб, вино. Потом Иисус берет, молится над хлебом, над вином, дает ученикам, говорит, вот это тело. Это плоть моя, это кровь моя. Так же и у нас здесь есть хлеб, вино, и мы будем молиться. И для нас с вами, верующих в Иисуса Христа, ожидающих его, это плоть Иисуса Христа, это кровь Иисуса Христа. Мы в духе это принимаем с таким трепетом, с таким благоговением, максимально сконцентрировавшись на, на том, что сделал для нас Христос, на тех страданиях, которые Он перенес на ту на ту смерть, которую он пошел ради нашего спасения, и слово Божие предупреждает, что это нужно делать достойно, рассуждая о теле и страданиях Господним, потому что, ну для Бога это, эм, ну это это самое, что у него было драгоценное, это свой, его сын, и вот он отдает его нам. И если мы это делаем без должного какого-то трепета, благоговения, как-то так поверхностно, не рассуждаем об этом, смотрим на это как на что-то такое, ну, обыкновенное, какой-то ритуал совершается. Если мы этого не понимаем, то для нас, то мы в очень опасном положении перед Богом находится. Богу это не нравится. Богу это максимально не подходит. И поэтому Он наказывает людей, которые вот так вот дерзко ведут себя по отношению к телу и крови Христову, не рассуждая об этом. И слово Божие говорит, что Бог наказывает и болезнями, и даже смертью. И, и дальше апостол Павел говорит, что в этот момент мы осуждаем себя, мы мы судим себя, свои грехи мы судим, свои пороки мы осуждаем, мы где-то не прячем, мы где-то от людей, от Бога. Нет, мы наоборот их осуждаем. И только тогда, когда мы осуждаем свои грехи и пороки, для Бога есть возможность оправдать нас. Потому что если мы оправдываем сами себя, то ну, Бог тогда нас осуждает. Бог справедлив. Он дал нам великую благодать. Он нам дал прощение грехов ради крови Христовой, которая пролилась. И Христос сказал, это кровь Нового Завета во имя которой нам все грехи оставлены и прощены. И вот с такими мыслями мы сейчас будем приходить к совершению этого заповеди Господней, к либо Пусть Бог благословит всех. В заповеди участвуют только те, которые приняли Иисуса Христа в свое сердце, которые покаялись перед Ним, которые заключили завет с Господом через святое водное крещение которые находятся в мире друг с другом, которые вот исполняют вот, заповеди Христовые, любят Бога, любят людей, в послушание э, ходят перед Словом Божьим. Вот такие люди, они в своей жизнью, они показывают свое благоговение, свою веру, и они, мы видим, что это как раз то достойное состояние. А для остальных мы вам желаем мира, мы вас, мы вас очень любим, Бог вас любит. Бог вас любит. Вы, вы ищите Господа, когда его можно найти. Вы не огорчайтесь, не обижайтесь, что мы где-то проводим какое-то разделение между членами церкви и прихожанами. Здесь ничего такого не должно быть обидно. Мы бережем вас. Мы ждем, что то Слово Божие, которое проповедуется каждое воскресенье на этом месте, оно совершит свою спасающую работу с вашими сердцами и вы станете спасенными людьми, вы тоже станете достойными. Конечно, у всего есть время, и мы не торопим вас, но призываем вас каждое воскресенье к покаянию. Спешите Господу, ищите Его, пока Его можно найти, призывайте Его, пока Он близко. А сейчас мы будем совершать молитву над хлебом и над вином, и будем раздавать его тем, которые достойны находятся на этом Божьем месте, в Божьем присутствии. Драгоценный наш Господь и Бог, во имя Иисуса Христа благодарим Тебя за Твоего Сына, нашего Спасителя, который отдал тело свое на смертное страждание. И в ради нашего спасения мы любим Тебя, дякуем Тебе, Тебі, Господь, и просим благословить хліб, раздели его серед нас, воспоминания о страждании Христовых. Слава Тебе, Отец и Дух Святый. Аминь. Мы будем спевать псалом, как и мы с братами будем ломать хлеб. 416-й нот. в молитвенном, в благоговейном состоянии перед Господом. жертвой за грехи наши, чтобы он был искуплением нашим. И эта чаша напоминает нам о и крови Иисуса. Мы просим ее благослови и помоги разделить ее, даем во славу Твою, исполнить свою заповедь. И за всю славу Бог наш Отец и Святой Дух. Аминь. let С Господом это наш требует, это наше благоговение. И давайте мы сейчас в коротких молитвах представим перед Господом, поблагодарим Его, помолимся Богу.